Ти хотів би, аби пересаджали усіх, хто був причетний до Влади Януковича у Чернігові та на Чернігівщині? Цим мав закінчитися Євромайдан? Чи ні? Бо в головах багатьох мова йде саме про це. Що от, блін, не пересаджали, навіщо все це було? Подожді. Я на самом деле, от як это пересаджати? Я ж, суддя, що ли? Я считаю, что должен быть справедливый суд, справедливое следствие, справедливый суд. Меня совершенно не устроит, если людей будут сажать, допустим, там, где ну, по закону там, логичен либо штраф, либо там, условный, либо еще что-нибудь такое, либо отстранение. Я как бы даже, условно говоря, к самым ярым врагам все равно хочу правосудия справедливого, а не линчевания какого-то. Так, Поэтому я... кто скоев злочины, на твою думку? На кого требуется звернуть увагу? Ну, я, думаю, я думаю, что Соколов однозначно, там как бы его серьезная составляющая. То, я просто понимаете, я не совсем знаю, что в зоне ответственности кого, поэтому, ну, опять же, это мое мнение, это ни в коем случае там нельзя расценивать, как то, что я говорю, что я не судья, понимаете. Но э, разгон Майдана нужно расследовать. Ну, это развон Майдана, я бы сказал, это не самое страшное зло из всего, которое было. Просто развон Майдана это наступление на демократию, это, это нарушение нашей конституции, это очень серьезное зло, но надо разобраться. И кто как стрижен чистил, и кто почему у нас маршрутки такие, и куда делись бетонные эти гранитные паре, эти пардюры. Знаменитые, так.